20 жовтня відзначаємо всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Серед онкопатологій саме цей різновид раку в українських жінок репродуктивного віку поширений найбільше. Показник п'ятирічної виживаності від початку виявлення лікування раку молочної залози в Україні не перевищує 50%. Тоді як країнах Європи та Сполучених Штатах Америки складає 75-80%. Щорічно у світі реєструється більше одного мільйона випадків цього виду раку. Смертність при цьому за останні десять років зросла більше ніж у два з половиною рази. Тривожним фактом є те, що кількість хворих на рак молочної залози у віці 30-40 років постійно зростає. Кожні 35 хвилин в Україні виявляють новий випадок рака молочної залози. і кожної години від цього захворювання помирає одна жінка. Зниження смертності можна досягти лише за умови ранньої діагностики цього захворювання. От появленні першої кліточки і до пальпируемой опухоли проходит в среднем не меньше 8 лет. Рак молочной железы относится к визуальным формам рака, потому что орган, который расположен на видном месте, он может быть обследован, как врачами, так и самой женщиной. Проводились исследования и установлено, что в 76% случаев опухоль была обнаружена самими женщинами. В 9% случаев эта опухоль была обнаружена в смотровых кабинетах и в 11% случаев врачами-гинекологами. Ну а 4 остальные процента обнаружения опухоли приходится на другие виды профилактических осмотров. Исходя из этого, на первый план все-таки выходит самообследование женщин. Самообследование женщин. Сам рак молочной железы, он имеет достаточно выраженную клинику, и когда уже такая клиника появляется, то диагноз не вызывает затруднения. Все, вся работа медицинских работников и именно нашей центральной районной больницы должна быть сосредоточена на том, чтобы обнаружить опухоль как можно более ранние стадии и таким образом дать возможность этой женщине своевременно провести ее лечение и в то же время своевременно проведенное лечение даст ей шансы излечиться от этого заболевания. Заболевание раком молочной железы не является каким-то приговором, и женщины, перенесшие это заболевание, имеют, особенно на ранних стадиях, имеют достаточно хорошее качество жизни. Симптомы заболевания следующие: появление опухоли, уплотнение, которое появляется в молочной железы. Но само э опухоль, размере ее опухоли, в принципе, ничего не говорят ни о стадии, ни о распространенности процесса. Даже если эта опухоль очень маленькая, то она может быстро давать метастазы. Второе, это изменение кожи над опухолью, появление так называемого симптома лимонной корочки. Появляется изменение кожи, похожее на лимонную корочку. Третье – это появление необычных выделений из соска, изменение формы соска, появление втяжения соска. Симптом такой, как боль, в общем-то, приходит потом, но в начальных стадиях боль, в общем-то, не характерна. Это опухоль длительное время остается незамеченной женщиной. Ну, может быть, и замечают женщина, но боясь того, что это опухоль и это уже приговор, психологически женщину оттягивают ее время на то, чтобы эта женщина не обращалась за медицинской помощью. И потом появляются уже регионарные лимфатические узлы. Вот. Ну, как я уже сказал, что Рак не возникает за день, за два. Надо, чтобы это прошло время. Поэтому у женщины и у врача, который за ней наблюдает, в общем-то... Є час, для того, щоб своєвременно звернутися за медичною допомогою. На обліку в онколога районної лікарні з діагнозом рак молочної залози на даний час знаходиться 67 жінок. Ця цифра за останні 5-7 років практично не змінюється. Наприклад, у 2003 році була на обліку 71 жінка, у 2005-му – 62, у 2009-му – 61. За 9 місяців цього року в районі померло від цієї онкопатології менше, ніж у попередні роки три людини для порівняння 2003-му 16 чоловік, 2005-му сім, 2009-му теж 7. Місце проживання на захворюваність раку молочної залози фактично ролі не відіграє. В селах райони, які відносяться до Чорнобильської зони, захворюваність така ж, як і на іншій території Новгород Сіверщини. На диспансерному обліку з міста 40 жінок, сіл 27. 16 осіб працездатного віку. Цьогоріч такий діагноз встановлено чотирьом жінкам. Трезных звернулись до лекарев с запущенными стадиями хворобы. Риск заболеть раком молочной железы. Имеют женщины после 40-летнего возраста. Женщины, которые имеют хронические воспалительные процессы в женской половой сфере. Женщины, которые не рожали ни разу, не кормили грудью. Женщины, у которых масса тела меняется как гармошка, то есть похудела диета, потом поправилась. Ожирение увеличивает риск рака молочной железы. Стрессовая ситуация. Учеными американскими доказано, что стрессовые ситуации, как никакие другие факторы, губительно действуют на женские молочные железы. Также надо говорить о факторах риска, которые, в принципе, мы сами себе создаем. Это злоупотребление спиртными напитками, это курение. Тоже доказано тот факт, что курящая женщина чаще болеет раком молочной железы. Значит, что необходимо делать, чтобы не заболеть. Естественно это правильный образ жизни. но никто ни от чего не застрахован, поэтому регулярный медосмотр своих желез регулярный осмотр и обязательно прохождение онкологических вот этих медосмотров ежегодных в нашей больнице. Женщина кормящая грудью она во-первых отсрочивает риск болезни молочной железы. В принципе, даже ученые считают, что женщина, кормящая грудью, реже болеет остеопорозом. То есть вот странно, да, что дефицит кальция вроде как при кормлении у человека может развиваться. Но тем не менее запускаются какие-то защитные механизмы, и кормящая женщина меньше риск имеет заболеть остеопорозом и раком молочной железы. Естественно, сбалансированное правильное питание тоже имеет важную роль в профилактике рака любой этиологии и любой локализации. Но вы понимаете, что сейчас у нас очень много всяких продуктов, которые имеют пищевые всякие добавки, закрепители, проявители, так говоримые. Поэтому желательно есть больше растительной пищи с грубой клетчаткой, поменьше искусственных продуктов, поменьше рафинированных жиров, побольше рыбы. Також на захворюваність раком молочної залози впливає генетична схильність. Якщо в сім'ї хтось мав такі проблеми зі здоров'ям, потрібно звернути на це увагу і частіше проходити обстеження. 20 октября це всеукраїнський день боротьби з раком молочної желези. Хотілося б пожелати нашим жінкам, які смоть сейчас нас. Не забувайте о своєму здоров'ї. відносіться к себе з вниманием і з любов'ю. Не будьте халатными, ведь большинство болезней они могут протекать вначале незаметно, а потом развиваются в страшную проблему. Я бы хотела, чтобы каждая из женщин услышала. Женщины до 40-летнего возраста каждый год, ежегодно должны проходить ультразвуковое обследование молочных желез. Женщины после 40 лет обязательно раз в году должны проходить маммографию, это рентгенологическое обследование молочных желез. Каждая женщина ежемесячно должна заниматься самообследованием молочной железы у себя. Значит, 8-12 день цикла. Пальпировать молочные железы. Лежа. Сидя, стоя, если вы замечаете какое-то уплотнение, какое-то неприятное ощущение при пальпации, возможно, какие-то покраснения, выделение соска, вам срочно надо явиться к нам или в онкокабинет, или в кабинет женской консультации, где специалисты еще раз вас пропальпируют и, возможно, отправят на дообследование в онкодиспансер, там, где у нас проводятся все эти маммографические исследования и ультразвуковые исследования. З тих, що знаходяться на диспансерному обліку, 40 після лікування живуть 5 і більше років. Це ті, хто не чекав до останнього і звернулись до лікарів вчасно. Адже лише раннє діагностування та лікування підвищують шанси на життя у десятки разів. Первинну і найголовнішу роль в діагностиці раку молочної залози відіграє самообстеження жінок. Як правильно це зробити, можуть розказати лікарі при проведенні медогляду. У нас в районі пройти обстеження та отримати консультацію можна у лікарі. онколога в женской консультації або в Чернігові в обласному онкодиспансері.